Добрый вечер, наверное. Я? К сожалению, так поздно за ним выступать. Надеюсь, что не все заснут. К этому времени. Нормально, нормально. Давай, Давай. Прекрасно. Никто никуда не уходит. Никто никуда не спешит. Мы скажем, у нас в компании очень большое изменение. Мы подписали контракт с Аджином. Многие знают его, этой компании. Вот теперь мы тоже официальные представители, потому наше портфолио значительно расширилось. Теперь мы можем, по сути, предложить вам любое оборудование под ваши задачи криминальной судебной медицины. Вот. Я постараюсь по минимуму говорить о продажах о нашей компании, а говорить о том, что Зачем вам это вообще надо? Зачем тратить такие сумасшедшие деньги на, на, на такое оборудование? Всегда становится э, при выполнении тех задач, которые у вас возникают, всегда становится два вопроса. При э, достоверной информации, то, что наиболее важно для вас, э, возникает вопрос. Брать дешево или, брать, или затрат, То есть скорость или более бюджетный вариант. Э, наша компания может предложить э, как один вариант, так и другой. А, вот, собственно, объекты, которые а, вас интересуют, задачи, которые вас интересуют, это исследование биологических проб на наличие алкоголя, но это самое распространенное, то, что используют, это, наверное, хроматографы, стандартные газовые. Вот решают такие задачи. Определение наркотических, психотропных и в принципе любых фармацевтических препаратов, которые сейчас на рынке Украины, это тоже одна из наиболее актуальных проблем в наше время. И определение остаточных количеств углеводородов, это более, ну, скажем так, эксклюзивная задача. Вот. Мы предлагаем два варианта первоначальное решение. Это хромоте кристалл, который у нас уже приобретали, некоторые из ваших структур, которые напрямую к сотрудничать с термой и, и достаточно высокое качество и при этом имеет достаточно хорошую цену, интересную, позволительную для многих бюджетов. И теперь мы предлагаем, предлагаем Edgeworks, который, будем говорить откровенно, дороже, но позиция позиционирование своего оборудования для того, что оно предлагает решение конкретно под вашей задачи. То есть одним прибором вы можете решать практически все перечисленные задачи. Вот. Интересно сравнение этих двух приборов, что если вы хотите просто решать достаточно стандартные задачи по методикам, то есть летучих D компонентов, суррогатов, видите, что как один, так и другой прибор справляется с ними. И если это ваш максимум, который вам интересен, вам нет смысла брать дорогостоящий эджин, вы можете благополучно выбрать хроматек, работать с ним и получать то, что вы хотите. Но если вы хотите увеличить скорость вашей работы или расширить, скажем, спектр веществ, которые вы будете определять, то, естественно, вам уже нужны более мощные инструменты, которые помимо повышения чувствительности и спектра веществ, которые вы определяете, даст вам максимальную достоверность. Один из способов, скажем так, увеличения качества, экспрессности и скорости – это использование парафазных приставок. Естественно, их качество, оно напрямую влияет на количество образцов, которые вы можете анализировать, и, собственно, главное их применение – это то, что вы можете брать биологические образцы и напрямую в них без какой-то либо про подготовки определять интересующие вас аналиты. Опять же, хочу обратить внимание, что одним из главных инструментов газовой хроматографии, главное преимущество, это и есть использование масс-спектрального детектора. Наверное, это львиная часть стоимости любого хромата масс-спектрометра газового, потому что зачастую сам масс-детектор, он значительно, его стоимость выше, чем самого хроматографа. Но зачем, как бы зачем на это тратиться, зачем он вообще вам нужен? Благодаря тому, что в газовом хроматомас используется регионизация ре, ре, электронного удара, мы получаем практически прогнозируемую фрагментацию с достаточно высокой чувствительностью. Используя прогнозируемую фрагментацию, мы можем, используя уже достаточно многолетнее создание баз, ну, одна из самых распространенных это база низ, э, идентифицировать по осколкам и самим массам вещества без использования каких-либо стандартов. Что предлагает нам Agile для автоматизации? Это LTM, технология, которая увеличивает скорость нагрева для газовой хроматографии и возможность введения ТСП вот. Это возможность введения твердых образцов, жидких, то есть матриц, которые нестандартные, не обычные водные растворы, что опять же ускоряет, упрощает работу. Конечно. Используя, Достаточно скромко на это все говорить, времени мало, но использовать этих всех новинок оно позволяет достигать вот разделения 17 основных компонентов за буквально за 10 минут. Или вот за 16 минут вы получаете ну, до 105 компонентов, интересующих вас препаратов. Помимо газовой на данный момент наиболее интересно, наверное, это жидкостная хроматография масс-спектрометрии. Чем она, наверное, более применима на данный момент для вас? Это то, что используя жидкостную хроматографию, пробы подготовка ваша максимально упрощается, потому что здесь требования к самому образцу минимальны. Из-за этого и работа с образцами упрощается, а использование масс детекторов с достаточно практически безграничной чувствительностью и селективностью мы можем получать результаты, вводя образец практически напрямую. Вот пример ввода плазмы, стеграфного разделения и идентификации зона вот, без лишних каких-то действий. Также, используя более, ну, надо сказать, что это оборудование достаточно дорогостоящее, есть еще более, что не так, более, вот, более скажем так, высокостоящий вариант с э, времяпролетным инфектором, который позволяет помимо идентификации веществ э, еще и говорить о молекулярной массы четвертого знака, тем самым выдавая абсолютно не зная, что за образец вы анализируете, получать точное значение массы и идентифицировать максимально точное вещество. Ну, это абсолютно вот пример. Мы получаем масс спектра вещества, исследуем его метаболитов и точно регулярный вес. То есть, что позволяет нам максимально точно его идентифицировать. Еще один из инструментов хроматографии, который мы предлагаем, и который достаточно часто используется, это, это, танкослойная хроматография. В нашем исполнении Предлагаем не просто тонкослойную, а высокоэффективную тонкослойную, которая помимо стандартной тонкослойной отличается ее скоростью и качеством. Есть, реализация происходит за счет э, автоматического нанесения на пластины, это и точность нанесения, то есть отсутствие размытия, либо и варианты нанесения тоже полностью автоматизированы. А, денситометр, который позволяет считывать сами пластины э, в количественном варианте и получать помимо информацию информации и количественное определение вещей. И, наверное, наиболее из этой серии интересный прибор, это эту документацию проводить на, на основе пластин и заносить в каталог, и использовать уже дальнейшую эту информацию в работе. Спасибо за то есть помимо этого всего наша компания все это, полный спектр оборудования, то есть независимо от ваших потребностей. То есть, Достаточно интересные спектральные методы анализа вам будут, но, к сожалению, стараемся быстро это все сказать. То есть нет ограничений на нас, по линейкам запрашиваем с вашей стороны. Ну, спасибо за внимание. Спасибо большое. Какие вопросы? Нет? вопросы? Нет. Спасибо большое. Э -э слово при приглашаю.